Цей мужичок зараз вам за 30 секунд всього пояснить, що таке справжня мотивация смотри, если я захочу пойти гулять, и в это время пойдет дождь, то я скажу, а не, никуда не пойду, ибо дождь идет. Но если мне надо купить продукты, я одену плащ и пойду, потому что надо кушать. Но если ударит минус 50, я скажу, не пойду за продуктами, пережду как-нибудь, лучше бежать. Ну, да, да. Но если я знаю, что кто-то нуждается в моей помощи, или я должен быть срочно где-то там, я одену на себя потеплее вещи и пойду в эти минус 50. Итак, что меня останавливает? Погодные условия или мои намерения? Насколько намерения, если они сильные или слабые? Значит, Значит Приходять проблеми. но ну, не проблеми мене встановлювати, а мої намірення, мої целі. Якщо цель слабенька, мене легко зстановить, я не пойду. пайду. То То ніякі проблеми мене не зупинять. Значимість цілі головне. Просто геніальна ідея. Послухайте її ще раз, а краще збережіть, тому що часто бувають такі моменти, коли треба ковток мотивації, а ви не знаєте, де її взяти.